Ну это как бы обычная такая история, знаете, забытой молодежи Энгельс, вообще-то два блестящих писателя, так сказать, Энгельс и Маркс, кстати, журналист, Маркс регулярно писал, был классическим журналистом. Энгельс тоже. Так вот Энгельс он сказал классическую. Он сказал, что революцию задумывают гении, осуществляют фанатики, а ее плодами пользуются негодяи. Вот от тв 1 это была революция, задумали мы, скромно, скажем, гений. То, что фанатики реализовывали, это точно точность используется, пользуется, пользуется не Это сегодняшний седьмой канал. Сегодняшний Завтра. Да, значит, а тут есть маленькая такая... Сейчас, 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 сейчас. Автор плохо помнит свою книгу. Возникает мысль, а он для автора. Он, конечно. Это, это все. вы, Нет, вы знаете, есть, Пожалуйста, можно. Вопросы, думайте. Давайте да, называется 20 лет спустя. 20-летие ТВ-1 посвящается. Да, оказалось так, что когда мы организовали этот канал в Харькове, то он оказался первым негосударственным эфирным телеканалом в СССР. Мы когда делали, мы этого не знали. Это почему так получилось? Это даже не наша заслуга, это отдельная история. 20-летие ТВ-1 посвящает. Учитесь заново ходить и на судьбу не обижаться. Учитесь жить и не тужить, а значит с мельницей не драться. Теперь услышал наяву, какие тут в почете вести, тяните новую конву и обреченно ставьте крестик. Учитесь петь без костылей, но ставя голосу подпорки, жить стало лучше, веселей, и в нужниках уже не хлорка, уже над вами президент, а не какой-нибудь там Цезарь, уже не каждый третий мент, и не опасно быть нетрезвым. Не можно выходить в эфир, душой хромать, душой ломаться. Теперь вы в курсе, командир, какая здесь у нас ломанча. Здесь к старости всех ждет медалька. Всех, кто забыл, что он медалька. Так что желаю вам быть и дальне, а дамам помощницам медалька. Вопросы. Вопросы, пожалуйста. Или может быть кто-то что-то хочет сказать. Вы как-то так все, все, да, значит, все вот. призадумались? Нет, при я понял, что был еще... э, семинар, и там обучали, как задавать вопросы представителям власти. Да. А люди смотрят и думают, то ли коллега, то ли представитель власти, то ли вот эти приемчики используют, то ли вот эти. Через представителя власти, да. власти, да. власти. Нет, я, я сейчас не, не власть, а поэтому можно не бояться. бояться. Да. Заня, еще позвольте вопрос. В 2002 году вы баллотировались в мэра города Харькова. Да. Я лично тогда собирался голосовать за вас. Но, был снят через я знаю, да, вы были сняты, и там была еще какая-то темная история с киевской поездкой и при, э, Бродский. Но давай, не будем уточнять. Вот, Скажите, в 2012 году, вот не планируете ли вы баллотироваться в Верховную Раду? Давайте, в Раду. Вы знаете, как? попасть э, под купол третий раз, это не фокус. Это в интернете. Значит, говорю на камеру. Попасть третий раз под купол не проблема. И не, есть, и не может быть задачи. Задача может быть организовать несколько, мобилизовать несколько ярких харизматиков и создать, в конце концов, харьковскую фракцию Верховной Ради. Вот в этом я готов поучаствовать. А просто самому где-то выиграть выборы и пройти туда, я уже там был. Знаете, там не очень хорошее место. Там люди становится с каждым новым рабочим днем все меньше не любит. Там обстоятельства так складываются. Я не хочу там, как говорится, ну как если Кравчук сказал, что цей парламент тхне. Цей парламент тхне. И не потому, что его там надо, это он говорил, когда еще был членом парламента. Просто там то, что во что сейчас парламент родится, у нас нет парламента. В Украине. Мы же понимаем, это там, говорят, вот там прошли, там любовницы, там водители. Да дело же не в этом. Дело не в этом. А в том, что так как он сконструирован, он не рабочий. Это лого, которое не складывается. И где просто ну, есть цена вопроса. Да? И все. И что там думают депутаты, не интересуются. Там вот разница между третьим парламентом, где третьего созыва, когда ты мог с поломать ситуацию. То есть ты мог с аргументом убедить там. Сейчас все заходят в зал с готовыми решениями. И вот это бла-бла-бла, это просто так. Все уже решено. Впрочем, как сейчас Тайковский горсовет, который превратился, это маленькая корпорация, которая дерепанит город под руководством нашего любимого и всенародно избранного Геннадия Адольфовича Кирова. Спасибо, себе, Ильич, Пожелания журналистов, какие, какие, были? Выставки? Я сказал, я сказал, будьте Ходить с э, широко расправленными плечами, не на колени. Или уходить из профессии. Вот просто говорю, что если только начну сгибать, лучше даже не стараться не думать, что я вот так заработаю не только у просто. Поэтому лучше даже и э, как бы вот все равно в интернете, в интернете можно себя реализовывать. Хорошо. Спасибо вам, что слушали. Спасибо. А, да, могу человеку, который задавал много вопросов, я вам эту книжку посвящу. Спасибо. <пишут> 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 и... вот а вот видите, как? если бы кто-то задавал вопросы, я бы тоже <пишут> <их> подарил. <пишут> Сергей, а у меня просьба, может вы сразу подпишите вырос Игорь Иванович, а я ему ответил. <пишут> нет, а давайте не а все да. сразу. Хорошо, спасибо, Сергей Юрьевич. Вы, вы, раз, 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 вы знаете, вы, ага. вы, знаете, мы так хорошо весело сегодня начинали. Я смотрю, Сергей Юрьевич, но все замолчали, все стали такие умные после вашего мастер-класса. Это, конечно, ну я не знаю, каждый думает о своем, вы заставили задуматься. И, к сожалению, эти думы наши, ой, думы, думы наши очень весело. Ну что ж, так ел, но, прежде чем подвести итог, позвольте, мне сегодня сказать несколько слов. Я думаю, послушала самый день сегодня всех наших периодов, вопросы, вас. И поняла, что сегодня было начало. Отследили за Да, но вы смотрите вот так. И все вы видели наше предложение, и перецелых депутатов вы видели все это Я предлагаю вам начать практику журналистку или потужить журналистский с этим сайтом. Пишите своим депутатам пишите своим мэрам, пишите своим власти непосредственно через наш сайт. Там есть такая ваша возможность. И там нет возможности узнать, если вы этого не хотите. Пишет. Поэтому вы можете синхронить любым именем назваться и задать все вопросы, которые вас волнуют. Поднять все абсолютно темы, которые вас волнуют. К сожалению, на сегодняшний день мы очень мало еще пишем людей на наш сайт. Поэтому я призываю вас описать. Что еще хотелось бы вас, вам, вам, ну, я не знаю, пожелаете, да, может быть, попросить. Я бы хотела, чтобы каждый из вас, журналист, представляет какое-то издание, вы все-таки, ваши впечатления об этом тренинге, или то, чего вы еще не услышали, хотели бы, напишите, или же на сайт, это же просто нам, организаторам, для того, чтобы мы подумали о следующем тренинге. Возможно, это будет не тренинг, а просто круглый стол. Чтобы мы опять с вами собрались, и чтобы мы все двигались дальше, чтобы мы решали вот эти проблемы. Поэтому, поэтому просто, что страничке напишите ваше впечатление и напишите то, чего здесь не происходит. И еще раз повторяю, все абсолютно материалы сегодняшние, фотографии, с видео, а, вся раздавка, программа, все абсолютно будет на сайте. Но не сегодня, мы сегодня просто не успеем. Дайте нам пару дней, так потом выходите на твой цели, и все это будет. Ну и сейчас. Да, да, я просто, значит, раз мы на такой какой-то грустной ноте, значит, я прочитаю будет более оптимистично. Вот. Это на тему о том, что где родился, там он пригодился. Если что-то нового дала, снова балка, то нового задала. И что-то валки, то И не надо этого стесняться. Называется это подарок Родине. Судьба преподносит подарок. Не надо вести с ней то. Она предлагает вам Харьков, а вы попросили нью йорк а вам подавай Акапулька, Сантьяго, Шанхай, Будапешт. Вот с крыши свисает сосуд. Лаки надежды. Где выиграешь, где потеряешь, не знает никто наперед. Вам Адам покажется рай, и Адам не апресский. Не надо искать Эльдорадо и партии рваться в Клондай. Все золото партии рядом, коситься к чему накидает. Зачем вам тревожит пещеры, тень ады бабы вызывать? Забудьте о Шкеры, Калькутту, эль Илья. И коль довелось вам родиться в краю, где сипит глухомать, то здесь суждено пригодиться. Не чашу и спину, а Аллахай. Я счастлив, что есть город Хайс. Пусть мир он мало знаком, Держать буду здесь наши марку И горло подкатывать пол. В каштановый шум возвращаться Из всяких там Аделаид. И будет планета вращаться, Но Харьков будет магнит, Который вселенную держит. И мало кто знает о том, Что здесь мироздатель стержень И пункт управления Газпрома.

Югорі Іванович, не збирати передізбирателям. Роботи від приємності. Будемо дуже раді співпрацювати. Ми умови сьогодні. <звілля> Нам потрібні волонтери. Нам ніколи, інколи, написати пристрій ліз. Приходьте вчитися до нас, приходьте як волонтери. Ми завжди будемо раді. Ну і зараз той сюрприз, про який я казала, для всіх тих, які. За вашу мужність, за те, що ви п'ять годин з нами сиділи, ми приготували вам так, отакі от сертифікати. Тому зараз я буду просити пана Юрія, пана Юрія, допомогти мені вручити. Юрій представник Східної Європи. Тут якраз теж ця інформація є. Звучить він так, сертифікат, ви опулярами, тому що ви бачите. Хоча б слава свій. Сертифікат виданий від наросли в тому, що він успішно пройшов тренінг для журналістів, як стати четвертим власною проведеному фонду місцевої делограції в рамках проєкту Київ Сергія. Програма третіна була орієнтована на опанування інноваційних. Про розвитку, інформації про дозвіл публічної інформації, про захист персональних даних, а також надання практичних навиків максимально об'єктивного висвітлення діяльності депутатів, органів державної влади та місцевого самоврядування, підпис дорожників керівний проект, «Твій місцевий депутат і Юрій Пістелюк, фонд Східна Європа. А інформаційна та фінансова підтримка це Фонд Східна Європа і і нової громади. Добре, я буду просити, я буду зачитувати, а але... ви Багато тих, що зареєструвалися, не прийшли, а багато прийшли нові. Тому я буду зачитувати ті, що заготовлені. А хто не отримає, але був на тренінгу, будь ласка, підійдіть, до мене ми вам теж зробимо сертифікат. Віктор Астрології. Пан Дмитрій Авсянків. Вот тільки Відтура. цього сертифікату вам не хватает. Ну, по второму, по вторую четверті века своєї кар'єри начинаючи. Спасибо. Так, Андрія Бородалович. Хочешь, спасибо. Хоче да, да. запізнився лишить. Ж... Ну, зато буде в інтернеті, так. все напише. Історії лишні. Єсторії немає. Це тільки бородавки могли. Раз растівець, каскар, це який. Вот раз у нас хозяин теплый нищий, да. и раз мы все знаем, без обы нам Александр Шевченко. Немая. Немая. Він був, ми йому передамо, він пішов буквально писати про нас. Костянтин Григоренко з Ізюма приїхав наш інформаційний партнер. Дивіться, бо її Ізюмщини. Дуже цікаво. Валентина Романенко. Теж гості наша. Ірина Немає. Наталя Вот Нарке Ваша. Дина Саляканова теж немає. Виктория Крабченко, дві <плодисмент> Светлана Шпурай. Похоже. Похоже.

もう一回言うと、これだけね、いいでしょう。 И во все ваши михащики. И вам очень хорошо, конечно, хорошо. Конечно, <социальные> да, вам хорошо. Привезу. Да. Привезу. Да. Давайте вам еще... Имейте... <социальные> <и, и, и. социальные> <социальные> <социальные> На жаль, на жаль, більше давай зараз. Дуже дякую всім. На цьому ми закінчуємо. На цьому ми дуже дякуємо. Закінчимо. Я дуже сподіваюся, ще раз, що ви станете волонтерами, будете.